А это хапкальские дрова. Вот мои тапочки. Видите? А это дрова. То есть можете сравнить размер. Вот нога. И дрова хапкальские. Вот костерок разгорелся с хапкальскими дровами. Сейчас будем варить супешник. Супешник на воде хапкальской. Она течет. Река Улуздень красивая. Видите, какая сочная река. Прекрасная, с водопадом. Улуздень называется. Хапкальская река Улуздень. И тут водопадик. Смотрите, какой большой. Красивый водопадик. И купальня наша суперская. Тут нырять можно. Ну, правда, не отсюда. Там где-то по пояс. Водопадик и река Улуздень. Это тис растет. И солнышко светит. Но на улице сентябрь. Там молоко в холодильнике у меня. Как я его сюда доношу, потом расскажу. Это будет отдельная история. Вот палаточка. Это дом растет, живет. Палаточка. И костерок с хапкальскими дровами греет. Вот такой вот хапкал чудесный. Всем привет.